Всем привет и спасибо, что заглянули ко мне на мою любимую кухню. Добро пожаловать! Если вы любите так же, как и я, готовить, то вы на правильном канале. Здесь мы готовим полезные, красивые, очень-очень простые, легкие, бюджетные блюда. И очень часто я представляю на своем канале какие-то экзотические блюда, которые я адаптирую под нашу европейскую кухню, восточноевропейскую также. То есть эти продукты могут быть у вас у всех под рукой. И я большая болтушка, поэтому если это вас раздражает, сразу же перематывайте видео к рецепту или же просто смотрите под видео. Обязательно есть рецепт на русском и на английском языках. Дорогие мои, теперь я начинаю болтать. Мы в прошлые выходные с мужем были во вьетнамском ресторане, и они обычно подают такими, знаете, маленькими порциями разные экзотические блюда. И вот одно из них мне очень и очень понравилось, и я попросила его еще раз принести. Короче говоря, это было нечто типа наших тефтелек, но они были совершенно вкусные, какие-то таяли во рту, очень ароматно пахли. В общем, я у официанта спросила, что за такое блюдо. Рассказала ему, что я очень много раз была по бизнесу во Вьетнаме, я очень люблю их страну и их кухню. В общем, он ко мне, естественно, расположился. И когда я спросила, что это за такой рецепт, он ко мне привел шеф-повара. И шеф-повар уже на бумажке нарисовал мне весь этот рецепт. И, конечно же, я была очень тронута и сказала, что непременно этот рецепт покажу всем моим подписчикам и обязательно расскажу эту историю. Так что давайте смотреть этот простой и необычайно вкусный рецепт. Идемте готовить. Итак, для того, чтобы приготовить наше сегодняшнее блюдо, нам с вами понадобится из орудий труда сковородка с крышкой большая, одна пластиковая такая ложка силиконовая, маленькая лопатка, пинцет, небольшое полотенечко и из продуктов питания 800 грамм фарша. У меня сегодня свиной с добавлением индюшатины. Так, одна банка кокосового молока, буквально 6 сантиметров у меня имбиря тертого, 4 столовые ложки соевого соуса, один небольшой тертый кабачок, одна небольшая тертая морковка, пучок кинзы, красный перец один, вот я его так слайсами порезала, 7 зубчиков чеснока, одно яйцо, 3 перышка лука зеленого, 2 столовые ложки соуса такой чили с какими-то еще добавками. В общем, он должен быть острым, этот соус. Можете просто взять, может быть, томатное пюре и добавить в него чили, и будет то же самое. Также 1 столовая ложка масла тхи для жарки, 2 столовые ложки семечек кунжутных, 3 столовые ложки лимонного сока и 1 столовая ложка меда. Такой прекрасный, яркий набор продуктов питания. Ну что, начинаем готовить. Мы начинаем с приготовления нашего фарша. И для этого нам нужно будет просто-напросто смешать все эти ингредиенты. Я добавляю сначала тертый кабачок, зеленый лучок, морковку тертую, половинку тертого имбиря. Вторую часть мы оставим для соуса. Также половину соевого соуса я выливаю в фарш. Остальное пойдет у нас также для приготовления соуса, в котором будут тушиться наши прекрасные тефтельки. Добавляю яйцо, половинку тертого чеснока. Из наших 6 зубчиков 3 ушло в фарш. Остальное оставляем для соуса, для заправочки. И кинза. Что может быть лучше кинзы? Целый пучок мы добавляем к фаршу. Ну а теперь все просто. Мы должны все ингредиенты тщательно вымешать. Можете вымешивать рукой, можете взять ложку, как я. Все, как вам будет удобно. Вы на своей любимой кухне.
Здесь можно делать абсолютно все, выдумывать и придумывать. Главное, чтобы все было чистенькое. Фарш получился вот таким вот красочным и очень пряным. Пахнет он великолепно за счет тех специй, которые мы с вами добавили. Теперь мы должны разогреть сковородку, добавить масло и будем с вами формировать тефтельки. Включаем плиту. Я поставила на 9. Вы смотрите по своей плите, которая у вас есть. Бросаю сюда немного масла тхи. То есть это самое обыкновенное топленое масло. Но оно очень и очень полезное для жарки, потому что лучше масла для жарки не найти. Пока масло разогревается, мы смочим ручки водички. Так будет легче нам формировать тефтельки. И начинаем просто-напросто, как обыкновенные тефтельки, делать, придавать им кругленькую форму. Когда мы смачиваем пальчики в воде, то фарш очень легко отходит от рук, и это облегчает нашу работу. Сковородка раскалилась. Сейчас мы распределим немножко масла. И теперь будем обжаривать наши тефтельки. Я добавлю остаток масла тхи. У меня получилось 20 тефтелек. Теперь мы их аккуратненько будем переворачивать на другую сторону. Если вы хотите сделать их более зажаренными, то можете подержать немножко дольше. Те тефтельки, которые уже хорошо подрумянились, я их достаю в мисочку. Вот так вот откладываю. А остальные доведем до готовности. Наши тефтельки уже мы довели до полуготовности. И теперь приступаем к приготовлению нашего вкусного экзотического соуса. Отставляем тефтельки. И в глубокую сковородку выливаем наше кокосовое молоко. Видите, оно такое вот густое, как обычно бывает. Ну и, соответственно, молоко тоже более прозрачное. Мы пока его отставим, а разбавим вот это вот густое кокосовое молоко для того, чтобы сделать основу для соуса. Оно, видите, прекрасно растворяется. Вот так вот. Теперь добавляем в него пасту или соус из чили. Смотрите осторожно, если у вас есть такая паста, потому что она может быть очень и очень острой. Все это так помешиваем. Сюда же отправляем мед, чтобы он тоже вошел во взаимодействие с другими ингредиентами. Теперь чеснок тертый, который мы оставили для этого соуса. Имбирь. Здесь тоже где-то 3 сантиметра тертого. Все уже хорошо запахло. Так. Вливаем соевый соус. Смотрите, как у нас цветовая гамма мгновенно меняется, да, с добавлением каждого ингредиента. Лимонный сок. Еще раз немножко помешаем. Теперь самое время вылить остатки нашего кокосового молока. И это все мы доводим до кипения. Сейчас самое время попробовать соус на вкус, на специи, на соль. Вот я буквально капелюшечку взяла. У меня очень приятный, вкусный соус получился. Теперь в этот соус после закипания я отправляю наш перчик. Перчик, он не должен быть вареным, то есть мы его немножечко так сделаем аль денте. К
перцу я начинаю добавлять наши тефтельки. Тогда у нас соуса получится больше. И они будут почти покрыты этим соусом, пропитаются. Будет очень и очень вкусно. Именно сейчас я должна закрыть крышкой всю эту нашу прелесть. И я сбегаю в огород, нарву кинзу и зеленый лучок. И потом мы этим делом все наше блюдо украсим. То есть пройдет еще минуточек 5. Огонек мы немножко уберем до пятерочки. Прошло буквально 5 минуточек, может 7. И вот как смотрится наше экзотическое блюдо. Теперь, как последний штрих, мы посыпаем блюдо кинзой, моей любимой. Ну как же какие-то экзотические блюда без кинзы, скажите, пожалуйста. Так вот. Немножечко зелененьким лучком, который я тоже только что буквально сорвала с грядочки. Так, смотрите, все свеженькое, такое хрустящее прямо. Так. И пикантность придадим кунжутным семенем. Вот наше блюдо и готово. Пахнет великолепно. К нему можно сварить рис или же бульгур. То, что вы любите, то и сделайте. Конечно же, лучше взять цельнозерновую крупу или бурый рис. Ну и через пару минут мы с вами встретимся. Я вам покажу, как это блюдо выглядит на тарелке. Ну что, мои хорошие, теперь вы убедились, как просто делается это легкое, простое, вкусное и полезное блюдо. Вот я сейчас покажу вам его, как оно выглядит в сковородке, но непременно сделаю фотографию и вам ее обязательно прикреплю к этому видео. С вашего позволения поставлю, потому что это очень-очень тяжелая сковородочка. Получились у нас экзотические, можно сказать, кето, или можно сказать, белковые тефтельки. Делаются они настолько быстро, и смотрите, здесь нет у нас ни риса, которые люди сидят на диетах или на каком-то питании правильном, да, то рис нельзя, например. Белки, очень много здесь белков, различные приправы, овощи, ну все самое полезное, и соус, опять же, я добавила, как по рецепту положено, кокосовое молоко. Если у вас нет под рукой кокосового молока или в вашей стране оно вдруг не продается, можно его заменить на обыкновенные сливки и даже просто притрусить кокосовой стружкой, к примеру. Будет точно такой же экзотический вкус. Пахнет у нас совершенно потрясающе. К блюду можно подать, как я уже тоже ранее говорила, или рис бурый, или же какую-то другую крупу. Но так как оно азиатское, это блюдо, вьетнамское, естественно, они подают рис. Но если вы возьмете рис не белый, а вот именно коричневый, бурый рис или красный рис, то блюдо будет очень хорошо сбалансировано. Ну и, конечно, какой-то салатик нужно подать рядышком, и тогда у нас получится совсем вкусная и полезная тарелка. Дорогие мои, не буду занимать ваше время больше. Спасибо, что сегодня были со мной. Готовьте вместе со мной. Спасибо за ваши подписки, комментарии. Я всегда очень-очень рада и с большим удовольствием все это читаю. И, конечно же, не бойтесь, экспериментируйте и кушайте всегда вкусно и полезно. И радуйте всех своих членов семьи своим искусством на кухне. С вами была любящая Виктория. Будьте все здоровы. Пока!